Не, не, надо себе. Считайте, вы считаете, а, считайте, Уметь оценить и построить аргументы. Если тяжело вам понять сразу, тогда считайте дальше. Один из участников упомянутой группы желает высказать свою идею, в которой он уверен. Для этого он заранее подготовился, имеет достаточно информации внимательно выслушал своих коллег. Он строит свою речь, четко аргументируя, почему его идея реальная и удачная. Он даже добавляет, что использовать его идею лучше всего вместе, вместе с той, которую перед ним озвучил его коллега слева, и объясняет почему. О чем здесь речь В третий пункт, первый пункт, то, что будет для талантливых человек, он связь находит. Между все то, что он слышит и видит, и то, что надо, да? Второе, что он делает, он сразу видит то, что не имеет отношения, и убирает. И третье, что он должен видеть, оценивает. град, дальше. Да, и уже имея определенные факты, приводит свою идею и доказывает, почему она лучше, чем та, да, которая, которая была, сравнивая. Ну, это, это объяснение. Давайте я скажу более четко, Медка сначала. Третий, то есть первый, он связь устанавливает, что нужно. Второй, что не нужно. Минусирует. Третий, дальше, если я посчитал, что вот это нужно, или есть тут связь, я на себе не имею права полагаться. Я не имею права предположить, что я прав. Я не должен сделать вывод, что мое умозаключение или правильной. Прайте еще мне утвердить, что то, что я, мой вывод, что есть связь, что это правда, или что это не нужно, что это правда, я должен найти обоснование и аргументы, которые подтверждают, что я правильно видел и я правильный вывод сделал. Я решил, не то, что открыть свой рот сказать,

Ha to je desne šompoje. Ni nada snog, proda svojim slavanjem. Što govorno vidi. Ja, ja